Поздравляю вас с победоносным завершением Великой Отечественной войны. Это, Это встреча тех, кто шел с войны. Наши сына, старшие братья. Они пришли с войны, с победы, и мы встречали Это самое сложное. что Спасибо за то, что они боролись, ну, многие из них теряли жизнь за то, чтобы мы сейчас жили вообще. Вот и вот мы нарисовали такой вот плакат "Спасибо за свободу всем ветеранам". Мы хотим им пожелать долголетия и мы хотим каждый год дарить им цветы. Очень ценим, что они у нас есть и желаем им действительно здоровья. враження, емоції, як, як коли ви дізналися про перемогу. О, це таке враження було, що трудно описати. Це щастя було людей. Закінчилась війна, люди здохнули, перестали бомбити нас. З Кожним роком ми жили все краще і краще. І дай Боже, щоб так воно і було. Мне 92 года. Чтобы все ветераны, чтобы еще чувствовали себя хорошо, жили, держались, как можно больше. Почему? Да потому что вот приходят люди. Приятно то, что они не забываются. Они приходят и поздравляют. Вот что хорошо. Этот день победы. пропал. День Победы День Победы День Победы Долгих лет жизни и крепкого здоровья Это главное, чтобы я долго-долго жила Я уверен, что вы спасли очень много жизней на поле Ой, спасибо Я очень много спасла раненых на поле боя очень. 127 вынесла только с Молитвич оказала помощь. В кабинете Гитлера была. когда с нами в окружении, но надо было дай отдать танкистам. Этот день мы приближали, как могли, этот день победы. Роман. Здоровья, счастья и любви. Я как представитель молодежи хочу поблагодарить всех ветеранов э, за то, что они сделали. Потому что если бы не они, но я бы сейчас здесь не стояла, как и вы. Поэтому огромное им спасибо. И пусть они поживут как можно дольше. Потому что их осталось, к сожалению, очень-очень мало. Большое вам спасибо, дорогие ветераны. Хотелось бы сказать большое спасибо тем, кто дал нам. Э, в, возможность на сегодняшний день э, радоваться жизни спасибо спасибо за